Привет! R78 трек от Puma у нас сегодня на видео в полном, скажем так, белом монохромном стиле. Коллекция осень-зима 2021 года. Сделаны они в Китае. На мой взгляд, модель неоднозначная, потому что, когда я на нее посмотрел впервые и подержал в руках, она мне показалась такой невзрачной, простенькой. Но когда я их примерил, я ощутил тот уровень комфорта, который они дают. И плюс к тому, они довольно интересно смотрятся на ногах, ну лично на мой взгляд. По материалам здесь идет 68% натуральная кожа, как указывается на сайте. Но стоит учесть, что, скорее всего, это спилок разного вида кожи, покрытый полиуретаном, но который здесь, стоит отметить, очень такого хорошего качества, и он меня порадовал. 2% это кант, то есть тканевые какие-то элементы, которые покрывают сам верхний материал. И 30% это эко-кожа, это формстрип, задники, то есть незначительные какие-то там части, которые особо как бы не несут нагрузку при носке. Есть три варианта исполнения цветовых именно в наших странах. Это черные, зелено-черные и белые, как у нас на видео. Вот белые очень такие яркие, но маркие. Черные это самый практичный цвет, но довольно такой гнусный и, на мой взгляд, не особо, скажем так, интересный, но в то же время он очень практичный. И это его как бы плюс, из-за этого их и будут брать больше всего, скорее всего. А зелено-черный, но он такой необычный, довольно практичный должен быть, но лично мне он кажется каким-то аскетичным, что ли. Стоит отметить, что они довольно полномерные, мне этот размер подошел, это мой размер. Обращайте внимание на длину, которая указывается. Внутренняя подкладка здесь из обычного текстиля, с текстурой максимально простой, средненаполненная. Стелечка Soft Foam, это пористая стелька, напоминающая губку, которая обеспечивает здесь основную амортизацию и комфорт. В большинстве кроссовок Puma они стоят. И что меня удивило, подошва выполнена с какими-то техническими отверстиями. Скорее всего для облегчения, или же какой-то есть пресс, возможно, у них, который из-за своих каких-то конструктивных особенностей делает эти отверстия. Но сам факт, что подошва здесь, она вроде как в меру мягкая, но в то же время она, видно, что формованная конкретно. Уставочка в районе пятки до средней части, скорее всего, она здесь именно выполнена для дизайна, потому что для каких-то особенностей она особо-то и не нужна здесь. Подошва здесь выполнена из Эва, скорее всего это от Смева, если быть точнее, прессованная Эва. Она здесь выполнена из двух частей, это промежуточная подошва и белая, скажем так, подметка, она как кокон получается, обхватывает пену, за счет чего она будет менее износостойкая. То есть эта терморезина, она более твердая, и именно она имеет контакт с асфальтом, с землей, по тем поверхностям, по которым вы будете передвигаться. Переходим к самому главному, как они ощущаются на ногах. На мой взгляд, они очень комфортные, так как здесь именно пена и стелечка отрабатывают хорошо. Пена дает меньше среднего амортизацию, стелька же доделывает всю за нее работу. В совокупности получается очень комфортная обувь, которая больше среднего мягкая по ощущению. И при этом комфортная. Верх, несмотря на то, что закрытый, мне нигде ничего не давит. Мне в них комфортно, с размером все просто отлично. В белом цвете они мне очень понравились по дизайну. Когда их просто держишь в руках, опять же таки повторюсь, они как-то не очень. Когда именно на ногах и под какие-то вещи, мне кажется, они под ноги вообще зайдут, они такие более массивные. Имеются петельки на шнурках, шнурки абсолютно обычные, скажем так, классика. Прорезиненный элемент вверху, все же шнуровать нужно на как минимум средний и выше уровни, чтобы лучше зафиксировать. По сравнению с другими какими-то массивными кроссовками, которые у меня были, то есть я чувствую разницу, они действительно довольно комфортные. Что стоит отметить? По возможным минусам это цвет. Именно в нашем случае верх довольно имеет как бы ярко выраженную текстуру, за счет которой как бы если грязь и пыль, а у нас сейчас это поголовно везде, то соответственно и будет сложно отмыть. Потом пена, она может оставлять небольшие заломы во время эксплуатации, особенно если у вас, скажем так, есть вес, соответственно будут заломы образовываться. Внутренняя подкладка, вот это вот самый главный минус, на мой взгляд, она здесь максимально обычная. Возможно, здесь форма как-то изменена и этого не будет, но обычно я знаю, что такие подкладки довольно быстро убиваются.
И если у меня еще не так сильно, и они как бы терпимо терпят свой срок службы, то я знаю у людей, у которых есть проблемы с ногами, то там уже прям, ну, жестко. Убивается и по бокам, и задняя часть, то есть все либо нести в ремонт, сдавать по гарантии. Вот удалось достать и черное в сравнении с Сандер. Вот черным вообще будет все равно. На заломы, вот что мне очень сильно понравилось, вообще ведут себя отлично, никаких следов не остается. Там за исключением, ну, каких-то мелких, незначительных нюансов, которые здесь как бы роли особо не играют. Очень комфортная по сравнению с Puma Sander, то есть разница колоссальная. Пена прожимается, то, что я и говорил. Выполнены довольно аккуратно. Вот черные можно вообще рекомендовать на любую погоду. Имею в виду на сухую, на дождливую. Понятно, что когда будет большой плюс, вам в них будет жарко. Но в целом их можно рассмотреть в диапазоне там, до 22 и там от -3, наверное. Я надеюсь, ни материалу верхнему ничего не будет. Ну, скорее всего, так и есть. Он должен быть здесь довольно прочный. Вот такой вот получился обзорчик. Ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч.